Доброе утро. Сегодня еще теплее, чем вчера было. Все гудить, все уже Уезжал. Рано. Сейчас наверное, начало седьмого уже техника ехала. Ну, пока есть возможность работать. Я говорю, поел. Смотрите, рука у него болит. То плечо, то рука. Я спать надо нормально. Ну, бачили, человек винс спит. Я как в таком положении спать можно? Ну, это так и протворяется больше. Вика тоже встала уже. Муся Надю будет запустил ее, скажу иди. Она даже не спит, лежит просто. Сегодня очень уборка территории. Вчера там сознание терял. Грабли надо брать. Так это же их насты. Я говорю, что там рамы важите, День. Сейчас приду подгонять. Не как жить? Нормально. Что мне тоже? Все болит, все это. Крыпатура расчел не по здорового все сегодня ну, на голове что делает. <свист> ну и все да Надо маме, маме сказать чтобы больше построила не заставишь красотой заняться <свист> настроение <я> рабочее <свист> Вчера такую гарную оценку. Сегодня две штуки. А, то есть еще две штуки осталось. И план на всю неделю ты выканал. Обещал три хороших. Чи? Уже на полчаса продлили. Все равно она высыпается. То вчера уже начало 11, он все улегтись не мог. Пол девятого что сколько? А потом тикаться ты хочу У меня улице такие. А дубли -а. <свят> Ну все, день начался, и вон, да Игорь, короче, иди, вон Игорька иди, пусть его. Что из твоих подружек не видно? Ну пух настиков. Так холодно, куда он не входит? Где-то ж подевались, поховались. А, Осали тая. Ага, Ночевать на дерево лезут, да. Так они же дерево гепаются. Ну так и потом опять лезут. Це им надо трое суток на дерево залезть. Не знаю. Кулутуа лето и хулоский. Они шелковицу любят там. Чушо нет, я не пойму. А я це що, замість, вони лізуть, щоб проставиться щось куди, що її як пусти. Та ні, що думає, голова є. А чорна тут що чорна така головочка. Не бачив ніколи. То. Жрать, жарать, жаре. Да, ну. Да. Ну, якщо одні очки ще є. А я по не тоді батечку долізти. Хай. вже -ха -ха. по запаху лізе куди-небудь. Куда угадала туда Элиза? Это когда уже, наверное, превращается в метелика, там уже очень есть. Ну, я, в принципе, не знаю про гусениц. Может, гусениц есть. Так, все, давай. Хорошего дня тебе, да? Гарных оценок. Всем, всем до свидания. До Встретимся, да? трактора шурует. Пылюка стоит. Так, ну с самого утра стиркой занялась эти фиалки свои пересаживают. Я думаю, сейчас яблоки соберу. Падает усы и дядь. Гудять полным ходом. Да, вот так уже скоро и огороды, правда, эти косить будут. Смотрю, везде уже посохло. Ну, нормально. Люди хоть зерном будут. Напои, видно, давали уже. Смотрю, вроде развозили по дворам. Каждый свое еще уберет. У кармане уже все. А? У кармане лежит готовое. Яблоко. Ты что не без перекура что Ой, Здравствуйте, мой хороший. Давай. Ого. Угу. Давай. Хорошо. Все угу. с дерева, не из земли. Я тут фіалки, займаюся фіалками, одне вікно, тепер друге вікно. Грунт міняю, де обрізаю головки, зачищаю, сажу, потім в тепличку деякі ставлю. Це не поки то що кому воно треба. Там нічого такого сложного. Стірку стираю. Дві три у теплічку, щоб воно було. Деякі маленькі такі. В ну, общем, занімаюся. Трошки постирала. И на раз будете? как у нас дома. Лидия. Банк отнесла уже. Когда ревизия. А ты отстань, мне не, не сегодня. Ну и все. Иди, ты там залазила, иди. Я отличал там икру от этого. В том году так хорошо подписывали, все ясно было. Потому выгнать и так. Я бы не зафиря вообще бы помидорами занялась. Пошли посидим, у меня уже ноги были. Не замерзла сегодня. Особо. Не, вот вчера теплее, да, было как -то. Ігорка подружки вже варить починаючи. Похнас таки вони, чи як в них. Це вчора сповнилася, вчора сиділи чепіли з дітьми. Сидиш Ігор тут, ша яш йому. Кажу. Давай грек договорюватися, аж треба жити в зросли. Шостий клас, одинадцять, от вже 12 буде. Скоро. І треба вже самостоятельно вже вчити уроки, приходити школи, свій обов'язок знати, що ти повинен зробити уроки, ти прекрасно сам вмієш і писати, і посчитаєш, і почитаєш, і перекажеш тебе, все так красиво виходить, щоб біля тебе ну, не треба, щоб біля тебе постійно хтось був. Тому що ми бачимо усі, бачимо, що ти вмієш, що ти можеш. Навіть вчителя кажуть, що він дуже умна, така дитина. От, давай. А він за сидить отак от, сидить, оце отак от ну дивиться прямо, оце і отак от піде. Та, я думаю. Кажу, я з ким кажу, балакаю зі мною. Кажу ти на мене не дивися, ти мені не каже, каже. Що ти кажу, держиш ухо, що ти? А це як каже, щоб ти мені кажеш, щоб мені влетіло і отсюди не вилетіло, щоб не, не вилетіло те, що я кажу. Ой, Боже. А ти, а ти кажу, поняв хоч що, да, поняв кажу, добре кажу, ну все, добре, будемо будем наблюдати. Держи ухо, кажу, що там ти кажу, де ухо кажу, держиш. Держи, Та це, каже, не вилетіло, що ти кажу. слова кава Сидить, їсть сьогодні вузька нього попрошайничає, чого ти до мене прицепилась? Іди до хазяйки. Сьогодні я тобі нічого не дам. Открыли двери, да, Надя пустыла, так с Надей они лежали в обнимку там. Я как бы ты знаешь, вот так вот прям это. Вот. Да, у нас тоже такие домовые наград. Крупная такая. Лидия. А у нас, наверное, светлее, да, чи нет? Да, mm да. -hmm. Так, обед у нас есть, что на обед. Сейчас. Да я что не спию уже, потому что там туда-сюда уже обед. Ну, понравились что эти. А, бруски? Вот ага. а, нет, так, и дети поели. Это. Осталось, я не знаю, 4 или 5 кусочков. А. Игорек с рыбкой попробовал. Ага. Ну, кажу, давай. Поїв. Надо поесть, я тоже говорю. Да я на словах, та я не хочу, я это ел, ага. я... а я и на вкус, а я откуда знаю. Ну так пробовать так, надо, да. Ти, от, я не хочу, я не буду, я... мне не нравится. Ну, так... Если я не буду, то я не буду, она mm. мне чуть сырая кажется, хоть она и в маринаде та рыба. Ну. Она полезна, надо есть. А караси не полезно, да? Я хоть у караси, по караси поезд Чернобы объявление высыть, что и толстолобы, и это, а подойдешь, там ничего не мало. Там уже может и. Надо завтра глянуть, если что е, то и купить. Сюда надо Да, вот это что там голова много занимает место и вес. вот это. Ну, дешевле купить целого, чем вот филешки эти разделанного самому там по... мучаться, ну как мучаться, вот я, правда этот девайс с кипятком да, отскакивает со шелуха, раньше да там ножом надо было чирикать. Руки ну да, холодно mm -hmm. вода. И... Так надо всегда, мне, по холоду, как приспыча. А что, мини нечего чистить? Uh -huh. А, дома ты и чистила. за тут что-то. Я чистый? я угу. не помню, чтоб я рыбу чистую. Тут да ты дома так и не ела. Селедку, да. Это у нее, наверное, с детского садика такая. Картошечка, селедочка. Рыбный день устроен, да? Угу. Так, ешь виноград. Ну, это на виноград подтянулась. Здрасте. мама. За мамой не успеешь. Они я не, уже начинаю Я, я, я дома, мне говорю, такой лидия вкус. Сани по балакали только что. Тоже уроки все. Да, мама. Цени, Гуляйте на видео снимать физкультуру с Так давай, сейчас имя я поснимаю. Нет, не надо. А что ты? Четвертый курс физкультуры есть. Естественно. Так а школу отменили уже. Так физкультура же это... -то... Там, только... там, тоже есть, да? Ну да, за пациентами что же бегать а, надо. тягать их на себе. Да, тягать тоже надо. Транспортование. А їжі ж такі тяжели, що Та не не Я пам'ятаю, ми технічки дві. А потім дві медсестри, я отак перетягувала. Не переносили, даже, а перетягували. Дуже, дуже важка людина. Та, ну, це ж хорошо, що вона простодні там передвінула і угу. все, а так за ноги і за руки в житті не їм Я тогда больный, в больнице был, это тоже, на костылях, в Евсу, те эти, не справлялись сами медсестры. Попросили больных, идите, женщину надо было на каталку положить. Так я вот на костылях, дык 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 помог Скажу, давайте, что с рыса, может, мама предложила, давай, разожарочку, зажарочку, может, сделаем. С рыса? Ага. Ну, вчера чистый рис сделали. Ну, с морковки и кетчуп туда что-то, Ну, подливу. Не? А, мама уже у сама. Только поговорили, она пошла, морква накопала. Пойдемте готовить. Сейчас стоить Чесночок добавлю, хочу рис туда сделать, так, это, с кетчупом. Так ты собирать вечером будешь? Не, сделаю, потру и букет цветы, потом буду собирать букет. А завтра? Не завтра, а после завтра утром соберу уже. Другой. Завтра уже и коробки пройдут. Завтра? Ага. А, быстро. А, быстро, не работает. Ну, я же на новой почте выписывал. Так, на, на какой новой почте? Я тебя пыталась сто раз. Напишу. А я откуда знаю? Ну, на сайт новой почты зашел и выписывал, откуда они высылали. То, что по этим разным ну, есть делают, аналог почтовых. А тут уже с маркировкой новой почты все там. Коробки такие. Да, за зефир спрашивают. Да этих коробок целая куча. Заходите, забивайте коробки для зефира. Сколько их же там много. По цене вам дивиться самый можешь надо. Да какие у вас заказы, да, там, может, на 9 цветов, там, уже меньше, там. Этих фирм целая куча, все. коробки упакования, нам ну, я как хочешь У нас есть что копать, что нет? Морку есть что копать, что нет? Да, трошки там будет. Такая хорошая только что вырвала. Надо уже и тоже выкопать. Чтобы эти что-то в свободе будут, их, а может помидорами вот там займутся. Все помидоры. Зеленые отдельно, а красные отдельно. И там убрать уже, перец высыпать, срывать уже хоть. Дело к тому идет, что он уже кукуруза такая сухая, может и косить скоро будет. Немножко надо себя убирать потихоньку. Тут огороды пашут, тут при Днепровском жили, там огороды на зиму оставляют. Весной пашут и сразу сажают. Ну, грунты такие. Mm -hmm. У нас, да, что Садить картошку кто первый, копать кто первый. Одному, ага. и все, и пошло, и, ну, и кому с одному, если пришло поехать. На что гоняться за кем-то. Ага. Так люди уже проходят. Надо уже копать, потому там же уже посадили, нам надо садить. Другие тут <реку> вот, смотришь, у нас вот две недели этот, ну, ветра дуют. Это ветер метет все с ящиками, с ведрами, полюкит. Там вообще времени не будет. Высушить грунт, да прям высушить. Все равно поливаешь целое лето. Кого воночки вот, дымойся там где-то. Что вот бывает воду, что отключают и все. Ломается, что там, что -то не знаю. И какие там поли может быть? А -а -а. Все, люди купляют все. все. Чего вы в селе живете и купляете? Как так можно? Я на кусочку земли, и то, сколько вырастила там туда-сюда. Ну, слава Богу, молодцы. Тебе уже заряжать надо? Еще. Да. <реш> ну, как раз неподходящий момент закончится, да? То еще бумажечки резать надо. Угу. Ну не, не бумажечки резать надо, что есть. Я еще раз на выпуру было. А, то что да, тебя уже эти вот есть. Вот. вроде зеленая плотнее. Нет, это вообще как то тонко. Вот, вот помышь руки, вот все вытираешь. Помы, положь вот так, она будет еще нормально. Вытирай, еще раз можешь вытирать. А это нет, это сразу. Это такое. Ну и дороже конечно, они ну ничего, 140 штук. В рекламе идет там у меня Салфетка на три, три раза можно использовать. каждый так. И ты Туда не надо. А? Туда не надо. Есть ты. А, можете. Аня, солянку надумала, да? А солянку? Кажешь, да, солянку. сейчас на базар буду идти. Да себе, да, буду делать. А разве курицу можно тут? Мясо, ну, можешь свинину, можешь курицу. Знаешь, да, что колбасу надо, а что... Надо, надо. Тут с картошкой делает? А так вот без картошки наделать. Я и с картошкой, и без картошки готовила. Бограч, вот тут дело. Бограч, да. Ну, дорогое и очень калорийное. Это да, это да. А что, в обыкновенной кастрюле не сделать? Ну, я ж варила в обыкновенной. Тоже потом пересыпала а, в глиняную кастрюлю. Я ж помню, с глиняной насыпала. Mm. Тоже тогда поехала по базару специально колбаски эти разные сорта 4 штучки осталось А вчера целый поднос был Не, лучше вот противень Что же с этого года? оставалось, я а не знаю. Мало. Ты и грибы еще стоят. Грибы там две баночки. Там тоже что-то продумать. Надо это. Можно такую, такую, и на праздник можно, и так, полянку такую с грибами сделать. А я куплю грибы в баночке, такие, чтобы коричневая шапочка была. И сделаем такую. Это вылаживать Смотрите. это шляпками. О. Вот. Шляпками вылаживать это. Не скажу, я покажу. Нет. Красиво сделаем. И мне надо записать, если я найду, я сразу это покажу. Нет, там не машу робить. но все равно уже ты захочешь. там. Базилик пахнет. Цвіти пересажувала, сьогодні це ще, думаю, надо ж уже тому що дивлюся, фіалку вже знімала, там, да, з грунта все це саме вже. Там так, да, такий вже ствол, прям такий, это, там видно, бачила, які кусти були такі у фіалах все это. И даже я снимала уже грунт, все это, и уже сам корень, уже все, сам даже и бывают отходы, вот раз и переломался, ну я Ну там да, тоже надо ну, вот, срезаешь, там 5 миллиметров здесь оставляете, зачищаете саму эту стволу цей, грунт сажаете, тепличку робите и все. А? Погано, что толстый ствол. Да куда, он уже старый, считается уже все, ну я Деякі я залишила. Ну там, по-моєму, два таких, що вже трошки це ну почистила, той гунт, в новий же ж, е, все зробила, Фітелек, все. А де без сітилька просто так поставила, щоб вже ці ж, де я зрізала головки. і ета, Обчистила. Неділі-дві-три буде отак під тепличкою. Кульком накрила так і все. Подивимося, що потім. Отак... Да, ставила там, такі вже, не, так, тож, такі, де листя, ну, такие уже, ну это, то ж такие листя поломала и ки не надо все. Так що вже пуста. Ну да, конечно, надо грунт менять, все надо. Все на том веки надо уже потом. Та фетельку выкидывала. Фетельки всі ці викидывала, щоб були уже вони. Нові фетельки, все нове надо, щоб делать. Ошочки тоже тоже купляла. поменялся. Да, потому что... Ну, на устойчива конструкция. Кто? Ну, на на этом устойчивы. Да, я что тоже уже на я потом покажу вам. Вот те же цветы, что на петельку сипит на судочке вот эти это. Повырезала крышечки, дырочки, чтобы просто этот фитилек нормально воду наливать, не открывать эту саму крышку. Так удобно. Поднял горшочек, налив туда и все. Надо чайничек купить, как дома был. и видел, с носиками такие. Просто рис не хочет уже, надо... А, вчера вроде и мешали с этими, с кетчупами. Ну, она не то. А, давай. Я сейчас пойду морковкой на это пережарю и сделаю подливу такую. по чтобы еще добавлю. А что, перец нести? Да, внедрю-то там есть. Ну, литра хватит? Да. Вот такой аппетитнее выглядит, чем зеленый. А красный, желтенький, вроде как веселее такой. Пальцучок. Ну тоже, это вечно наточишь уже и начинается проблема. Ну я же эту колбасу сделаю. Никто не знает. Ну, шкурять она Да, я подержу А что, обязательно шкурку замотать? Ну, вот так, немножко, красиво. А что, выкидывать? Мордочку. Обувь, раньше, да, тоже. А надо желудок обязательно. Uh -huh. а можно и... Нина точно не будет, Вика, под вопросом. Ну, зато целую кучу нарезали. Ничего, вроде вот сюда и сюда я вот провозилась с теми цветами, уже полдня и прошло. Нет, чтобы отдохнуть, за вот, опять зефирки, опять на ногах. Также вкуснее. Вот так, будем обидеть.